Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодняшний выпуск наш будет не совсем тематический, поскольку будет посвящен ремонту и тюнингу не столько эндуро, сколько такого уже успевшего при жизни своей стать легендарным мотоцикл, как Ява 650. В чем именно будут заключаться наши сегодняшние операции? Это, если в двух словах выразить, как установить ведомую звезду главной передачи от Yamaha R6 на ступицу Ява 650. Необходимость такого решения вызвана следующими причинами. Во-первых, это то, что, к сожалению, завод-изготовитель не обеспечивает такие шестерни на 650-ю Яву, иначе как на 48 зубьев. К сожалению, это не позволяет менять передаточное число главной передачи и настраивать мотоцикл под свои желания и возможности. Вторая причина – это то, что по мере износа этой звезды, к сожалению, когда возникает необходимость ее заменить, сталкиваешься с тем, что политика ценовая официальных дилеров, я бы сказал, неадекватная. Хуже всего оказался тот факт, что при попытке подобрать аналог этой звезды по каталогу выяснилось, что по внутреннему посадочному диаметру подходит только звезда от мотоцикла Каджива, а по количеству и межцентровому расстоянию болтов вообще ничего не подходит. В итоге, поскольку мы не ищем, скажем так, слишком легких путей, мы решили разрубить, скажем так, Гордиев узел одним ударом и поставить на нашу ненаглядную 650-ю Яву ведомую звезду главной передачи от японского мотоцикла. Для этого мы, пошерстив в каталоге, подобрали наиболее близко подходящую по размерам звезду. Это оказалась звезда, как ни странно, от такого не менее священного мотоцикла, как Yamaha R6. Собственно говоря, для того, чтобы первоначально подогнать звезду под ступицу, нам пришлось проточить вот этот вот размер на минус 3 мм, снять с него 3 мм по диаметру, то есть 1,5 мм с каждой стороны. Вот. Место еще в обрез, но осталось, звезда садится плотно. И еще осталось нам решить такую проблему, как смещение межцентровых расстояний болтов. Тоже на 3 мм вовнутрь. То есть, к сожалению, у нас слишком на 1,5 мм сместилось каждое отверстие, завернуть болт уже не представилось возможным. В этой связи мы, долго думали, как же нам эту проблему решить. Первый самый очевидный путь — это расшлифовать отверстие. Мы его отвергли. Почему? Во-первых, потому что при смене звезд нам придется шлифовать отверстия в каждой звезде по 6 штук. А во-вторых, без станка расшлифовать их на одинаковую величину будет проблематично. А это чревато тем, что, грубо говоря, усилие при езде будет прилагаться на один болт, а остальные будут просто курить. Потом, когда срежет один болт, вслед за ним довольно быстро последуют остальные. А мне уж что-то абсолютно не хочется, чтобы у меня где-нибудь там ночью под Питером под ливневым дождем посрезало болты на ступице. Поэтому мы решили применить следующее. Мы взяли 10-мм алюминиевый пруток, нарезали на нем резьбу, правда, на более большую длину, чем сейчас у нас осталось. Вот обрезки этой резьбы. И вот каждый такой обрезочек алюминиевый с резьбой мы завернем вот таким вот образом в отверстие, которое у нас осталось после болта. Заварим его, как вот тут вот уже у меня один заварен с обоих сторон, аргоново-дуговой сваркой. Зашлифуем поверх плоскости. После чего напрессуем шестерню на ступицу и, используя ее как кондуктор, сперва разметим, потом насверлим новые, уже смещенные отверстия и нарежем в них новую резьбу. Ну, вот половина работы сделана. Отверстия старые заварены, зашлифованы с обоих сторон. Осталось только напрессовать на ступицу шестерню и, пользуясь ей как кондуктором, сначала большим сверлом наметить отверстия, а затем рассверлить их и нарезать резьбу. Сейчас мы напрессуем шестерню на
ступицу. Вот этим вот сверлом на 10,5 мм, диаметр которого равен диаметру отверстия, оно сюда очень плотно входит. Сделаем небольшие наметки, спрессуем венец обратно. Тоненьким сверлом просверлим отверстие насквозь. Дальше уже просто выберем нужный диаметр для нарезки резьбы. Ну вот таким вот образом мы назинковали отверстия, точнее метки для будущих отверстий. Вроде бы все ровно, вроде бы все совпадает. Сейчас просверлим тоненьким сверлом одну пробную дырочку, посмотрим, что у нас получится, чтобы в случае чего можно было заварить и переразметить заново. Ну что ж, вот пробное сверление тонким сверлом дало положительный результат. Все получилось достаточно дерзко и четко. И нам осталось только насверлить окончательный диаметр и нарезать резьбу. Мы практически в 2 шагах от победы. Ну что ж, не прошло и 3 часов, как в моих руках уже готовая переделанная ступица. Осталось окончательно напрессовать зубчатый венец, вернуть родные болты, ну и наслаждаться жизнью. Слава богу, ни один из вкладышей, который я вваривал, не сместился, не раскрошился и не дал трещины. Все вроде бы в порядке. Что я могу сказать? Я ворулит пацаны. Ну, пожалуйста, можете меня поздравить. Все болты вернулись и крепко затянулись. Теперь у меня на колесе Явы будет стоять 45-зубая вместо 48 родной шестерня от Yamaha R6. Благодаря чему, я думаю, моя 650 Ява теперь будет ездить, ну, не хуже, чем Yamaha R6. Ну, короче, она всех вас сделает. Счастливо, пацаны.